спасибо, что пользуетесь нашими услугами. Подъем. Конечная. Конечная? Да, вам надо выйти. Проснись. Нам пора. Слушайте, нам некуда идти. Девочка устала, на улице ливень. Можно нам тут пока остаться? Автобус пойдет назад в парк, я не могу помочь. Все в порядке? Мы найдем, где переночевать. Идем, Алиса, надо спешить. Нам нужен ночлег. Ты не знаешь, куда можно пойти? Алиса, ты совсем замерзла. Ничего, не так и холодно. Вы потерялись. Нам некуда идти. Я знаю, кто вам поможет. Но это на другом конце города. А нам нужно прямо сейчас. Идем, Алиса. Спасибо, что пользуетесь нашими услугами. О, магазин открыт. Давай-ка зайдем. Тебе надо согреться. Что вам надо? Я тут с ребенком, и нам некуда идти. Вы не дадите нам немного денег на ночлег? Фига. Бомжиха-андроид? А, вот это прикол. Так, у меня тут магазин. Не армия спасения, ясно? Вали отсюда, если ничего не покупаешь.
Свалить на пол? Зачем? Алиса, сделай, как я прошу. Сейчас все подниму. Ну, пошли. Черт! Теперь у нас есть деньги. Ты меня обманула, чтобы их украсть. Разве так можно? Я тебе верила. Нам нужны деньги. Мне пришлось это сделать. Тут тепло. Сейчас согреешься. Что ты делаешь? Это же чужое! Нам это нужно. Тебе надо согреться, а мне избавиться от униформы. Но это воровство. Так ведь нельзя. Прости, Алиса, но нам придется. Thank you.
Здрасте. Можно снять номер? Стоит 40 баксов. Сразу. Мне нужно ваше имя и адрес. И будьте добры, документы. У меня с собой нет. Прошу вас, ребенок устал. Ничего. Завтра разберемся. Спокойной ночи. Спасибо. Идем, Алиса. А он тебе поверил? Этого я не знаю, но сегодня ты будешь спать в тепле. Ну-ка, давай мне куртку. Надо раздеться, все промокло насквозь. Развешу в ванной сушиться. Почему он меня не любил? Почему все время на меня злился? Я хотела, чтобы мы жили нормально. Я что-то не так сделала. Я плохо себя вела. Поэтому он всегда так злился. Я просто хотела жить, как все. Чтобы он любил меня. Почему нельзя просто жить? Не знаю. Ты ведь меня не оставишь. Обещай, что не уйдешь. Обещаю. Мы никогда не расстанемся. Никогда. Надо поспать. Я выключаю свет. Thank you.
Смотри-ка, кто тут. Спасибо. Спокойной ночи.